Рождество в Японии — это действительно нечто особенное, и оно отличается от традиционного празднования, к которому мы привыкли, в то время как многие из нас привыкли к зимнему празднику, проводимому в кругу семьи, с подарками под елкой и традиционными рождественскими блюдами. Японцы отмечают Рождество по-своему. Это, в основном, романтический праздник, подобный нашему Дню Святого Валентина. И он отмечается несколько иначе, чем мы привыкли. Но одним из самых захватывающих аспектов рождественских традиций в Японии является яркое и креативное использование костюмов. В частности, женщины в Японии любят украшать себя в рождественские костюмы, которые придают празднику особенную атмосферу и веселье. Эти костюмы варьируются от традиционных рождественских мотивов до более экстравагантных и уникальных вариантов, от костюмов Санта-Клауса до сверкающих елочных нарядов. Женские рождественские костюмы в Японии — это великолепное зрелище, которое нельзя пропустить. Они не только красивы, но и полны энергии и веселья, что делает Рождество в Японии по-настоящему уникальным и запоминающимся. Более того, эти костюмы не просто наряды, надетые на праздник. Они являются выразительным средством для женщин, позволяющим им показать свою индивидуальность и креативность. Это также становится возможностью для женщин проявить свою любовь к Рождеству и поделиться этим чувством с окружающими. Однако стоит отметить, что эти костюмы не всегда были частью японской культуры. Их популярность начала расти только в последние десятилетия, и с тех пор они стали неотъемлемой частью празднования Рождества в Японии. Это показывает, как японская культура постоянно развивается и принимает новые традиции, делая их своими. В этом видео мы будем исследовать различные стили и типы рождественских костюмов, которые в Японии Рождество отмечается несколько иначе, чем в большинстве стран мира. И, хотя оно не является официальным праздником, влияние западной культуры делает это время года довольно особенным. Рождество в Японии не имеет религиозного значения и не связано с семейными традициями. Как в Европе или Америке, этот праздник в Японии больше напоминает День Святого Валентина на Западе. Это время для романтических свиданий и обмена подарками. Если говорить о традициях, то наиболее распространенной является покупка коробки с курицей от КФС. Это стало популярным благодаря умело организованной рекламной кампании в 1970-х годах. И с тех пор японцы стали ассоциировать Рождество с этим блюдом. Еще одной интересной особенностью японского Рождества является традиция отмечать его со сладкими яблоками. Японцы верят, что яблоки приносят счастье и благополучие, поэтому они часто подарок на Рождество. Но, конечно, главной темой нашего видео являются женщины в рождественских костюмах. В Японии это довольно распространенное явление. И здесь важно понимать, что рождественский костюм в Японии — это не обязательно образ Санты. Часто это бывают костюмы ангелов, эльфов, даже персонажей аниме. Итак, в Японии Рождество отмечается иначе, чем в большинстве мировых стран. Оно больше напоминает свидание или вечеринку, чем семейный праздник. Но, несмотря на это, оно усеяно уникальными традициями и обычаями, которые делают его действительно особенным и уникальным. В следующем разделе мы более подробно рассмотрим рождественские костюмы японских женщин и выясним, почему они так популярны.
Но до этого давайте заглянем немного глубже в историю Рождества в Японии и узнаем, как эти традиции начали формироваться. Возможно, вы удивитесь, узнав, как Рождество стало таким популярным в стране, где большинство населения не в Японии. Рождество — это время волшебства и веселья, которое не имеет границ и ограничений. И одним из самых ярких и уникальных элементов празднования являются женщины в рождественских костюмах. Давайте ближе познакомимся с этим явлением. Особенно заметно это на улицах больших городов, где многие дамы выбирают в качестве праздничного наряда необычные костюмы. И это не просто платья в стиле Санта-Клауса, а настоящее произведение искусства, сочетающее в себе традиционные рождественские мотивы и современные тренды моды. Например, встретить женщину в костюме елки — это довольно обычное явление на японских улицах в преддверии Рождества. Этот костюм может быть украшен множеством маленьких фонариков, которые горят и мерцают, создавая вокруг своей обладательницы атмосферу праздника и уюта. А как насчет костюма снеговика? Да, вы не ошиблись. Именно снеговика. Это может быть пушистое белое платье с большими черными пуговицами. На голове шапка с веселым морковным носиком, а вместо обычной сумки — ведерко для снега. В таком наряде невозможно остаться незамеченной, но, конечно, самыми популярными остаются костюмы в стиле Санта-Клауса. И здесь есть место для фантазии от классического красного платья до более смелых вариантов с использованием ярких аксессуаров и необычных тканей. Интересно, что такая традиция выбора рождественских костюмов стала популярной сравнительно недавно. И это связано не только с желанием выделиться и проявить свою индивидуальность, но и с большой любовью японцев к праздникам и карнавалам. Конечно, такое яркое и необычное празднование Рождества может вызвать удивление у тех, кто привык к более традиционным сценариям. Но именно это делает Японию такой уникальной и неповторимой. Так что если вы когда-нибудь окажетесь в Японии во время Рождества, обязательно обратите в этом разделе, мы погрузимся в культурный контекст и значение рождественских костюмов в Японии. Во-первых, стоит отметить, что Рождество в Японии празднуется несколько иначе, чем в западных странах. Это не национальный праздник, и большая часть населения не отмечает его по религиозным причинам. Однако, с коммерческой точки зрения, Рождество в Японии превратилось в совершенно особенное явление. Рождество в Японии — это скорее романтический день, чем семейный праздник. Поэтому рождественские костюмы здесь играют важную роль. Они являются выразительным средством, помогающим создать праздничную и веселую атмосферу. Женщины, надевающие эти костюмы, часто превращаются в центр внимания. И это не случайно, ведь в японской культуре костюмы имеют глубокое символическое значение. Рождественский костюм обычно ассоциируется с красным цветом, символизирующим радость и праздник. Но в Японии к этому добавляются еще и элементы каваи, культуры мелоты. Так, в популярных магазинах Японии можно найти массу вариантов рождественских костюмов, от традиционных костюмов Санты до более экстравагантных и креативных вариантов с использованием ярких цветов. Блесток и украшений. Это становится особенно заметно в период рождественских праздников, когда женщины в костюмах Санта-Клауса становятся обычным явлением на улицах Японии. В этот период они превращаются в настоящих героинь праздника.
раздают подарки и устраивают различные акции и мероприятия, наполняя атмосферу радостью и весельем. Но стоит помнить, что каждый костюм имеет свое собственное значение. Например, костюм Санта-Клауса символизирует щедрость и любовь к детям, в то время как костюм снеговика может символизировать зимнее волшебство и чудеса. С другой стороны, в Японии есть и другие рождественские обычаи, которые носят более. Перейдем к разделу «Реакция общества и восприятие этой традиции». В остальном мире Рождество ассоциируется с семейными ужинами, рождественскими песнями и, конечно же, подарками под елкой. Но в Японии этот праздник имеет свою неповторимую окраску. И одной из самых заметных традиций является появление женщин в рождественских костюмах. Эта традиция вызывает разнообразные реакции среди японцев. С одной стороны, она отражает влияние западной культуры на Японию и становится своеобразным символом глобализации. С другой стороны, многие японцы воспринимают ее как часть их собственной культуры и традиций. Это приводит к интересному сочетанию западных и восточных элементов, которое отражено в самых разных аспектах, начиная от дизайна костюмов и заканчивая способами их использования. Но как воспринимается эта традиция вне Японии?